Всем привет и добро пожаловать на мою любимую кухню, где мы с вами готовим вкусно, быстро, бюджетно, но самое главное, полезно и красиво. Дорогие мои, сегодня я вместе с вами хочу сделать одно очень простое блюдо с баклажанами. Я это блюдо пробовала то ли в Грузии, то ли в Армении, я не помню точно, но оно мне очень и очень понравилось, и я взяла этот рецепт. Извините, не помню, поправьте меня где-нибудь в комментариях, чье это блюдо, армянское или грузинское. Но оно абсолютно вкуснейшее и потрясающее, а тем более сейчас, когда у нас с вами лето, то баклажаны у всех есть, и можно их везде купить, они очень вкусные. И вообще, самое главное в этом блюде то, что мы не будем баклажаны, как обычно, там, знаете, жарить в кляре, они очень много масла берут и так далее. А здесь мы все быстренько вместе с вами сделаем. И к этому блюду мы должны также взять какое-нибудь мясо. Пусть это будет курица, любые части куриные, или же филе, или крылышки, что у вас есть под рукой. Я сегодня купила ошеек. Вот, и решила сделать это блюдо нам сегодня на ужин. Ну что, идемте готовить это обалденно вкусное блюдо вместе. Для того, чтобы приготовить наше блюдо, нам сегодня с вами понадобится глубокая сковородка с крышкой, силиконовая лопатка, маленькое полотенце и из продуктов питания немножко растительного масла, килограмм 100 любого мяса. Можно взять курицу. У меня сегодня свинина, ошеек такой, знаете, который берется на шашлыки обычно. 2 баклажана, 3 помидора, 2 большие луковицы, 2 сладких перца. Я взяла желтый и красный для красоты и сочетания цветов. 1 столовая ложка масла тхи, то есть это топленое масло, чайная ложечка паприки, 5 зубчиков чеснока, чайная ложка мели сунели и пучок кинзы. Здесь я, видите, порезала пока только хвостики, а вот зеленушкой мы будем украшать наше вкусное и красивое блюдо. Ну что, идемте готовить. Включаем плиту, я поставила ее на 8. Смотрите по своей плите, насколько она у вас хорошо греется. Мы сейчас на сковородку немножко вспрыснем растительного масла, которое мы обязательно смешаем с топленым маслом или же с маслом тхи. Так будет гораздо более полезно и вкусно. Масло тхи очень полезное масло, на котором лучше всего жарить, потому что переносит великолепно масло тхи высокую температуру горения, и это не вредно для нашего организма, тем более если мы будем с вами сейчас жарить какое-либо мясо. Теперь сюда отправляем наш чесночок для того, чтобы он немного открылся и дал великолепный запах нашему блюду. Сейчас я немножечко увеличила температуру с 8 на 11 я поставила. И вот маслице начало так шкварчать, и чеснок начал раскрываться. Тем временем я взяла наши баклажаны и посолила их, для того, чтобы ненужная жидкость из них вышла. И пусть они немножко постоят до того момента, когда они нам пригодятся. Запах чарующий, и теперь самое время отправить к чесноку наше мясо. Как видите, я порезала мясо крупными кусочками, для того, чтобы оно было более сочным. Теперь обжариваем мясо с 2 сторон, периодически его помешиваем. Мяско уже обжарилось и как бы запечаталось. Видите, как хорошо. И теперь мы к мясу отправляем с вами лук, паприку, хмели сунели и помидоры. Все это перемешаем и дадим потушиться нашему мясу минут 10, пока все это у нас без крышки. Пусть помидоры и лук дадут сок, и мяско пропитается нашими специями.
Как вы видели, я пока еще мясо не солила. Почему? Потому что у нас с вами баклажаны присоленные. И они также отдадут свою соль нашему мясу. Сейчас самое время немножечко, опять же, убавить температуру. Поставлю на 8. И периодически будем помешивать наше блюдо. И через минут 5 добавим следующий ингредиент. Смотрите, уже как наши помидоры дали сок. Сейчас мы еще раз с вами перемешаем все и закроем крышечкой. И буквально еще минут 5 мы все это потомим. Пахнет у нас очень уже вкусно. Все, закрываем крышечкой. Смотрите, какое у нас сочное блюдо получается. Помидоры отдали уже сок. Вы видели, что воду я вообще не добавляла в наше блюдо. И вот такая красота у нас уже есть. Теперь мы добавляем наши чудесные баклажаны. Вы можете порезать баклажаны кружочками, как вам больше нравится. Но я люблю, чтобы баклажаны были такие, как бы так красиво сказать, не размазня, а такие вот чувствовались эти кусочки. Поэтому я предпочитаю резать брусочками. То есть баклажан пополам, потом вдоль и еще раз пополам. Видите, сколько сока отдали баклажаны. Так что это очень хорошо, что не будет у нас вот этой лишней влаги. Блюдо получится таким, как оно должно быть. Сейчас я возьму пинцет в помощь и аккуратненько также перемешаю баклажанчики с мяском и с другими ингредиентами. Закрываем сковородку крышкой и тушим еще 10 минут. Открываем крышку через 10 минут. И смотрите, что у нас с вами есть. Баклажанчики, видите, тоже стали более мягкими. Отдали сок нашему блюду. Сейчас я с вами еще разок помешаю все это. Наше блюдо практически уже готово. Но все же я хочу немножко еще его потушить, добавив последний ингредиент. И к этой великолепной компании мы с вами добавляем сладкие перцы. Смотрите, уже как у нас все красиво. И как же пахнет великолепно у нас на кухне. Я всегда сожалею о том, что невозможно передать запах тех блюд, которые я с вами готовлю. Ну и все это украсим корешками кинзы. Сейчас самое время попробовать блюдо на вкус. То есть, если у вас не хватает соли, например, то нужно добавить вот это прям в сковородку. На соль у меня великолепно, ничего не нужно добавлять. А вот свежемолотый перчик я чуть-чуть так притушую эту красоту. Теперь я опять закрываю сковородку. И мы с вами потушим, давайте, 10 минут, для того, чтобы сладкие перцы отдали, опять же, всю вот эту свою сладость, вкус. Но, тем не менее, перцы не станут такими, как бы, вареными. Ну что, друзья мои, открываем крышку. И смотрите, что у нас тут имеется. Ну как же все красочно и красиво. И сколько у нас сока пустили наши овощи. И вся вот эта полезняшка великолепно пахнет. И будет ну просто очень и очень вкусненький у нас ужин. И в завершении я все это посыпаю. Я взяла немножечко петрушки. Прямо у нас сорвала. И кинза. Та-дам! И наше блюдо готово. Ну что, мои хорошие, наше блюдо готово. Получилась большая сковородка. Я ее сейчас двумя руками
сниму и покажу вам. Вот такая вот у меня красота. Баклажаны с перцами и со всей прелестью, которая может быть. Честное слово, запах у нас такой, жалко, что нельзя передать вам вот через камеру. Очень и очень красиво все смотрится. Блюдо можно подавать как с рисом, или же с цельнозерновыми какими-то макарошками, или спагетти. Все очень-очень хорошо подходит. Если вы любите пюре, картошку тоже. Но если вы на стадии снижения веса, то я вам очень советую. Во-первых, макароны цельнозерновые, рис также бурый должен быть гарниром. Ну, а пюрешку можно сделать, добавить картошки, кабачок, или же даже цветную капусту, все это помять, и будет очень полезное пюре, и оно будет, ну, скажем так, не менее калорийное, что ли, да, и не такое вот вредное, как если мы просто съедим пюре из картошки. Ладно, это отклонение. Я буду есть без ничего, потому что там очень много овощей, пару кусочков мяса, и мне это будет достаточно. Ну, а мужу я подам с рисом, как я сказала, и какой-то салат сделаю. Так что делаем, готовим вместе, экспериментируем, кушаем вкусно и полезно. Дорогие мои друзья, желаю вам всем здоровья и, конечно же, приятного аппетита, когда вы так вкусно готовите и кормите своих любимых членов семьи, так же, как и я это делаю. Ну, а если вы любите так же готовить, как я, то вы на правильном канале. До новых встреч и до новых вкусных, полезных и красивых рецептов. С вами была ваша Виктория. Пока!